Еще один вопрос поступил нам на почту сайта info@fktdefис.altai.ru от Ирен. Как здесь указано, немки, проживающие в данный момент за границей. Уважаемый Валерий Викторович, Германия – это оккупированная территория германских народов, играет ключевую роль в Европе. Мы являемся захваченной страной, тем не менее, с территории которой ведутся войны. Более 54 наций до сих пор еще не заключили мирного договора с немецким народом, а ООН, или оккупанты, держат Германию все еще в условии вражеского государства. Как можно освободить немцев из этой ситуации без государственности? Какие у Германии есть надежды обрести свободу от управления извне, обрести суверенитет? И как, кроме как просвещения, мы, немцы, можем эффективно сотрудничать с русскими? Вот прежде всего, мирный договор не панацея. Заключен он или не заключен, не играет практически никакой роли. У России, у Советского Союза и у гитлеровского Третьего Рейха был акт о ненападении. Что помешало? Дело в том, что в западной модели социальных отношений договора выполняются только тогда, когда ты слаб и не можешь их нарушить. Если ты можешь нарушить договор, то ты его нарушаешь и не платишь по долгам. Что, в принципе, Запад демонстрирует по отношению ко всем странам и народам. Что касается Германии, действительно положение этой страны, этого государства достаточно уникальное. Дело в том, что оно оккупировано. Но оккупировано не ООН, а оккупировано исключительно со стороны государства США. И в планах глобального предиктора, в планах глобальной элиты, осуществляющей управление Соединенными Штатами, является выведение Германии из-под надгосударственного управления США. Выведение Германии не потому, что она Германия, а потому, что Соединенные Штаты должны прекратить свое надгосударственное управление по отношению ко всем странам и народам. И в первую очередь по отношению к странам Европы, которые должны состояться в качестве самостоятельного центра концентрации управления. Сейчас они как бы подчиненные, а это было связано с тем, что приходилось противостоять совокупному Западу против Советского Союза, и тогда евроазиатский блок, евроазиатское крыло глобального предиктора и евроатлантическое крыло глобального предиктора были вынуждены объединить все свои усилия под одним управленческим центром, которым стал Соединенные Штаты. Но Соединенные Штаты стали центром не потому, что они Соединенные Штаты, а потому, что на базе Соединенных Штатов действовала мировая кредитно-финансовая система, Федеральная резервная система, которая занималась собиранием под свое управление мировых производительных сил, концентрировала управление этими силами. Только поэтому, а не потому, что Соединенные Штаты там как государство что-то из себя представляли. Нужно было бы надули другое. Но территориально Соединенные Штаты, в общем-то, представляют определенную ценность за океаном. И в то время, в 20 веке, это долгое время служило гарантией того, что войны где-то в Европе не коснутся Соединенных Штатов. Сейчас такой гарантии вообще нет. Так вот, со стороны страновой американской элиты есть задача разжечь мировой пожар войны. В первую очередь в Европе и в России. Они думают, что как в начале 20 века отсидятся за океанами, и их ничего не коснется. На самом деле коснется и еще как. Даже не в том плане, о котором Путин сказал, что если вы нанесете по нам удар, мы попадем в рай, а вы в ответ просто сдохнете. Нет, даже не поэтому. Дело в том, что современные технологии таковы, что
Соединенные Штаты теперь достижимы не только для тех, кто является относительно им союзниками, то есть страны блока НАТО, но и для стран, которые таковыми не являются. Нет никакой проблемы самолету из Саудовской Аравии прилететь в Соединенные Штаты. И вот в результате того, что они разожгут пожар мировой, который полыхнет по Европе, чего произойдет? Вот хорошо, когда были беженцы, они вот сколько во Второй мировой войне, сколько на кораблик погрузились, который пришел, столько доплыло, а там можно было и вернуть, как это было сделано с евреями. Вернули из Соединенных Штатов. Вот. А сейчас? Ну, попробуйте вернуть самолет, у которого заканчивается топливо. Сколько вы их позбиваете? Ведь бизнес-джетов, которые устремятся в Соединенные Штаты, будет огромное количество. А если вы что-то еще сделаете, то еще и военные самолеты к вам полетят от ваших союзников. А у них еще есть ракеты, подводные лодки, есть военные корабли. Вы хотите еще, мало того, что втравили типа своих союзников НАТО, получить еще войну от них против себя, потому что вы их элиту каким-то образом захотите отстранить от зоны спасения. И там вариантов вот течения войны масса, когда другими способами, за счет технологического развития мира, Соединенные Штаты не отсидятся. И у них начнутся такие процессы внутренней дестабилизации, о которых они сейчас даже еще не думают. У них откроется граница с юга. И это не один караван из Гондураса. И никакая стена Трампа не остановит. Безумный Макс в Соединенных Штатах покажется детской сказкой. А они играют, страновая элита. Они не понимают этих вопросов. Глобальщики эти вопросы понимают. И им нужно отстроить Соединенные Штаты от управления странами и народами. Чтобы страновая элита не ввергла весь мир, а потом и по принципу домино и Соединенные Штаты в пучину мировой глобальной катастрофы, технократической, технологической. Вот. В этом отношении глобальный предиктор является союзником Германии, страновой элиты Германии. Но реальным союзником является только Россия. Только Россия не подавляет культурную идентичность стран и народов, которые входят в зону русского мира, которые становятся частью русского мира, которые работают с русским миром. Разве Россия когда-то кого-то подавляла? Разве Россия пыталась лишить Германию духа Шиллера? Да по своему качеству ГДР – это эталон немца по отношению к ФРГ, которого пытались вообще лишить вольного духа, своей культурной идентичности. И многого, кстати, в этом плане добились. Вот эта беззубость по отношению к толерантность по отношению ко всяким ЛГБТ-сообществам, к пидорасингу, к миграции. Это вот ФРГ, это Соединенные Штаты и их плана по денацификации. А мы старались сохранить культурную идентичность немцев. И ГДР, в принципе, являлась, можно сказать, эталоном. И с этим вынуждены были все считаться. И ФРГ, пока было ГДР, ФРГ так не опускали. Потому что сразу бы стало понятно, что надо объединяться на условиях ГДР. А так, в результате предательства Горбачева, ГДР отдали под ФРГ. То есть вольный дух немцев постарались раскатать толерантным катком западной идеологии. Нет ни у одной страны мира, и у Германии тоже,
нет будущего, если не устоит Россия. Вот тот миграционный кризис, который был в 2015 году, это даже не цветочки. Это так, легкое дуновение того, что может быть, как вот эта миграционная волна сметет всю старую Европу. Это заготовка глобального предиктора. И эта заготовка сработает сразу после того, как будет решен вопрос с Россией. Расчленение ее на мелкие сувенирные государства. Другое дело, что сейчас глобальному предиктору нет интереса расчленять Россию, потому что на России, как на этом ключевом гвозде, держится весь мировой порядок. Не будет России, посыпется все. А у глобального предиктора нет запасной планеты. Не улетят на какую-то другую территорию. Они тоже рухнут в пучину небытия вместе со всей нашей цивилизацией. У глобального предиктора есть задача удержать цивилизацию в России, удержать Россию, чтобы Россия удержала цивилизацию. Удержав Россия цивилизацию, выводит Европу из-под государственного управления Соединенных Штатов и сохраняется культурная идентичность всех стран и народов. А вот как это будет? С какой мерой кровавости, с какими издержками это будет происходить для стран Европы, зависит от того, насколько страновые элиты Европы будут работать на интересы своих народов, своих государств. Не на интересы России, а в интересах своих народов. А что это означает? А это означает перестраивание отношений с Россией. Вместо войны с Россией, вместо делания подлости России, нормальные человеческие отношения. Ну, например, Северный поток-2, это Южный поток и другие вещи. О том, как работать в плане сохраняя свою культурную идентичность, вот, пожалуйста, есть пример Венгрии. Венгрия ведь выиграла от того, что она пересмотрела свое отношение к России. Что она стала защищать свои национальные интересы, которые невозможно защитить без взаимоотношений с Россией. Нормальных, деловых. Россия никогда ни один народ не заставляла потерять свою культурную идентичность. Мы со всеми работали исключительно с уважением их культуры. И именно это определяет устойчивость России. Когда внутри страны мы можем быть кем угодно по национальности, но на внешнем контуре мы все русские. Кстати, что касается этого примера с Венгрией, подробнее можете прочитать в последней аналитической записке Фонда концептуальных технологий «Государство – это система выживания народа». Да, она у нас сейчас, мы ее публикуем в новой редакции. Там внесены определения, уточнения и есть достаточно большой текст дополнения, расписывающий процессы для того, чтобы они были поняты на примере конкретного управления странами и народами. Это был последний вопрос на сегодня. Ну что ж, вот всякий раз, когда мы начинаем какой-то вопрос обсуждать, когда задается какой-то вопрос, мы сталкиваемся с тем, что, как говорил Козьма Прутков, многие вещи нам непонятны не потому, что наши понятия слабы, но потому что сии вещи не входят в круг наших понятий. То есть нужно расширить круг наших понятий. Всех. И вот если раньше, чтобы человеку состояться как человеку и гражданину, достаточно было уметь читать, писать, считать, вот, то сейчас уже требуется знание об управлении сложными социальными суперсистемами. Это также необходимо, как знание правил дорожного движения. И всякий раз, когда человек касается каких-либо управленческих вопросов, вот он формулирует свой вопрос, то с определенного уровня
понимания, расширив круг понимания, эти вопросы, они просто очевидными. Ну что я такого нового рассказал? Любой может проверить это по любым источникам. Но я рассказал в другой системе. Я ввел понятия глобальной политики, концептуальной власти, идеологической власти. И все встало на свои места. Я рассматривал вопросы по полной функции управления, по всем 6 приоритетам управления, 5 видам социальной власти, 5 видам социальной идиотии. Вот. И все становится сразу понятным, и все становится сразу очевидным. Так вот, когда человек правильно понимает текущие вопросы, текущие процессы вокруг него, он правильно строит свое поведение, чтобы в этом мире защитить интересы свои и своей семьи. Поступая так персонально, он создает определенную статистику. И чем больше людей, понимая правильно события, будут так себя вести, тем более массовая статистика будет происходить. И вот, возвращаясь к вопросу, что же делать? Вот как произошло освобождение Индии от колониальной зависимости Великобритании. Значит, это немножко в кавычках, но тем не менее. Сейчас Индия – это отдельное государство. С некоторыми оговорками. Тем не менее, что произошло? Как обрушилось прямое колониальное владычество Англии, Великобритании, Индии? Люди, понимая свои интересы, ненасильственным методом, строят другую систему поведения, которая оказалась недоступна, не подвластна существующим механизмам управления, выстроили свое государство, и Великобритании пришлось уйти. Вот то же самое нужно делать всем национальным элитам европейских стран, других стран, всему населению, которое желает выжить, сохранить свое государство, не потерять свою культурную идентичность. То есть строить свое поведение с пониманием своих интересов, с выстраиванием таких статистик поведения, которая не будет подпадать под управление с надгосударственного уровня. А это возможно сделать только при одном условии. Если вы освоите знания об управлении сложными социальными суперсистемами. Такие знания даются только в одном источнике, в работах внутреннего предиктора СССР. Поэтому надо понимать, что вот такие передачи, как «Вопрос-ответ», другие, они не могут дать всей полноты знания. Вам придется учиться. Под лежачий камень вода не течет. И учиться – это труд. Но это надо учиться самому для того, чтобы освоить это знание и применять его в жизни. А вот освоив это знание, вы сможете защитить интересы свои и своей семьи, сохранить свое государство, свою культурную идентичность. Вы сможете обеспечить мирное небо над головой, счастье свое и своих детей. Счастья вам, мирного неба над головой. До следующих встреч.